Добрый день! Мы начинаем нашу распаковку для проекта «Игры-игрушки». И у меня в руках вот такой вот потрясающий ангел от мастерской сувениров «Нежный ветер». Ангел у нас ручной работы со своим неповторимым характером. Вот такой вот петелькой, которая становится нимбом. Вот тут такая ниточка, за которую можно этого ангела подвешивать. В руках у ангела колокольчик, вот такие вот смешные крылья на бекрень с золотым цветочком посередине. Мордашка ангела тоже показывает, что у него очень веселый, непростой характер. И замечательное белое одеяние с вот такими вот очень обаятельными милыми ножками, с мягкими тапочками и вот такими вот бисеринками украшенная его обувь. В общем, потрясающая игрушка, все натуральные материалы, действительно очень стильно, очень красиво, украшение любого интерьера и действительно потрясающий характер самой куклы. Прямо чувствуется, что это ручная работа, что каждая кукла уникальна и действительно куклы имеют свой характер. Вот такой вот ангел у нас от кукольной мастерской «Нежный ветер». Небольшого размера, но действительно очень-очень обаятельная, красивая, потрясающая игрушка. На этом мы заканчиваем наш обзор. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. До свидания, до новых встреч!